Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Ван-наджми иза хава. Клянусь звездой, когда она падает. Ма далла сахибукум ва ма гава. Не заблудился ваш товарищ и не сошел с пути. Ва ма янтику анил хава. Он не говорит по прихоти. Ин хуа илля вахьюн юха. Это всего лишь внушаемое ему откровение. Алламаху шадидул куа. Научил его обладающий могучей силой. Зу мирратин фастава. И прекрасным сложением. Он возвысился, Ва хуа бил уфукил а'ля. когда находился на наивысшем горизонте. Thumma дана фатадалла. Потом он приблизился и спустился. Факана қаба қаусайни ау адна. Он находился от него на расстоянии 2 луков или даже ближе. Фауха иля абдихи ма ауха. Аллах внушил своему рабу нечто важное. Ма кадабал фуаду ма раа. И сердце Мухаммада не оболгало то, что он увидел. Афатумарунаху аля ма яра. Неужели вы будете спорить с ним о том, что видит? Валакад рааху назлатан ухра. Ведь он уже видел его другое нисхождение. Инда сидратил мунтаха. У лотоса крайнего предела. Индаха джаннатул ма'ва. Возле него находится сад пристанища. Из ялша сидрата ма ялша. Лотос тот был покрыт чем-то удивительным. Ма загал басару ва ма тага. Его взор не уклонился в сторону и не приступил к границе дозволенного. Лакад раа мин аяти раббихил кубра. И он увидел величайшие из знамений своего Господа. Афараайтумул лата вал узза. Не видели ли вы Аллят и Аль-Уззу? Ва маната ат-талисатал ухра. И еще третью, Манат. Алакумудh-закару ва лахул унса. Неужели у вас дети мужского пола, а у него женского? Тилька идан кисматун диза. Это было бы несправедливым распределением. Ин хия илля асмаун سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّن رَّبِّهِمُ الْهُدَىٰ. Они всего лишь имена, которыми нарекли их вы и ваши отцы, относительно которых Аллах не ниспосылал никакого доказательства. Они следуют лишь предположениям и тому, чего желают души, хотя верное руководство от их Господа уже явилось к ним. أَمْ لِلْإِنسَانِ مَا تَمَنَّىٰ. Или же для человека уготовано то, что он желает. فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَىٰ. Аллаху принадлежит последняя жизнь и жизнь первая.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Сколько же на небесах ангелов, заступничество которых не принесет никакой пользы, пока Аллах не позволит заступиться за тех, за кого Он пожелает и кем Он доволен. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. Поистине те, которые не веруют в последнюю жизнь, называют ангелов женщинами. وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. У них нет об этом никакого знания. Они следуют лишь предположениям, хотя предположения не могут заменить истину. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. Отвернись же от того, кто отвернулся от нашего напоминания и не пожелал ничего, кроме ближней жизни. ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. Таков предел их познаний. Поистине твоему Господу лучше знать тех, кто сбился с его пути, и лучше знать тех, кто последовал прямым путем. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى. Аллаху принадлежит то, что на небесах и на земле, дабы Он воздал злодеям за то, что они совершили, и вознаградил тех, кто делал добро, наилучшим. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Они избегают великих грехов и мерзостей, кроме мелких и немногочисленных проступков. Поистине твой Господь обладает необъятным прощением. Ему было лучше знать о вас, когда Он сотворил вас из земли и когда вы были зародышами в утробах ваших матерей. Не восхваляйте самих себя, ибо Ему лучше знать о тех, кто богобоязнен. أفرأيت الذي تولى Видел ли ты того, кто отвернулся? وأعطى قليلا وأكدى Дал мало и прекратил давать вовсе. أعنده علم الغيب فهو يرى. Разве он обладает таким знанием о сокровенном, что он видит его? أم لم ينبأ بما في صحف موسى. Разве ему не поведали о том, что было в свитках Мусы, وإبراهيم الذي وفى. и Ибрахима, который выполнил повеление Аллаха полностью? ألا تزر وازرة وزر أخرى. Ни одна обремененная душа не понесет чужого бремени. وأن ليس للإنسان
للإنسان إلا ما سعى Человек получит только за то, к чему он стремился. وأن سعيه سوف يرى Его устремления будут увидены. ثم يجزاه الجزاء الأوفى А потом он получит воздаяние сполна. وأن إلى ربك المنتهى К твоему Господу предстоит конечный исход. وأنه هو أضحك وأبكى Он заставляет смеяться и плакать. وأنه هو أمات وأحيا Он умерщвляет и оживляет. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى Он сотворил пару, мужчину и женщину, من نطفة إذا تمنى из капли, которая извергается. وأن عليه النشأة الأخرى На нем лежит сотворение в другой раз. وأنه هو أغنى وأقنى Он избавляет от нужды и наделяет собственностью. وأنه هو رب الشعرى Он Господь Сириуса. وأنه أهلك عادا الأولى Он погубил первых адитов, وثمود فما أبقى ничего не оставил от самудян, وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى а еще раньше погубил народ Нуха. Поистине они были еще более несправедливы и непокорны. والمؤتفكة أهوى Он низверг опрокинутые селения فغشاها ما غشا и накрыла их великая беда. فبأي آلاء ربك تتمارى В каких же милостях твоего Господа ты сомневаешься? هذا نذير من النذر الأولى Этот грозный увещеватель такой же, как и первые увещеватели. أزفت الآزفة Приблизился день приближающийся. ليس لها من دون الله كاشفة И никто, кроме Аллаха, не способен отвратить его. أفمن هذا الحديث تعجبون Неужели вы дивитесь этому повествованию? وتضحكون ولا تبكون Смеетесь, а не плачете, وأنتم سامدون и при этом забавляетесь. فاسجدوا لله واعبدوا Падите ниц перед Аллахом и поклоняйтесь.